Разъясните мне, доктор, насколько опасен храп? Храп– это звуковой феномен, это биение дыхательных путей друг от друга и вот такой вот хрипящий, храпящий звук. Он может быть безопасен, когда дыхательные пути бьются, но не происходит остановок дыхания. Но храп может быть симптомом очень серьезного заболевания, синдрома обструктивного апноэ сна. Когда дыхательные пути полностью спадаются, и человек может 8 часов спать, иметь 300, 400, 500 остановок дыхания за ночь и 4-5 часов не дышать. А это существенно ухудшает качество жизни и укорачивает саму жизнь. И поэтому, если возникает храп, частые остановки дыхания во сне, более того, ночная гипертония, учащенное мочеиспускание, ночная потливость, головные боли, вот это серьезная проблема, которая, естественно, требует обращения к доктору и устранения причин храпа и апноэ.